Не просто просимо вас прийти сюди. Доброго дня всім ще раз. Ми дуже раді, що сьогодні таке вулиця зацікавлення У вас таке велике бажання змінити парк, захистити парк. І сьогодні ми будемо займатися саме тим, щоб дізнатися, що ви думаєте про цю ситуацію, щоб записати найголовніші проблеми парку для того, щоб ми далі могли з ними працювати. Нам важливо дізнатися з думку різних груп населення, різних людей, які в парку різними речами. У нас є люди, які прогулюються, які полюбляють пікніки, які просто хочуть насолоджуватися природою, і нам потрібно знайти збалансований підхід до розвитку парку, враховуючи. І дозволені форми відпочинку, якими люди і так тут займаються. Ми сьогодні наголошуємо на тому, що ми хочемо всіх почути, зафіксувати вашу думку і просимо слідувати нашій програмі, тоді нам це вдасться. Це е, я не думаю, що це остання зустріч. Ми будемо і далі спілкуватися з вами, дізнаватися про те, як ви дивитеся на перебіг проєкту. Тому давайте налаштовуватися на роботу разом. Вже майже всі підійшли. Прошу ще раз всіх. Хто ще не підійшов? Будь ласка, за у вас видити сюди. Так спочатку розкажу про програму. Вона звати Юлія та побачив. Ми будемо модерувати сьогоднішню зустріч. Ми є незалежними модераторами. Ми не належимо до київської влади, і ми тут не живемо. Ми тут для того, щоб ми всі конструктивно поспілкувалися. Зараз буде презентація пана Дениса Півнєва. Він є директором КП «Центр розвитку міського середовища. Це є підрозділ департаменту міського дування та архітектури. Я прошу вас спокійно прослухати його презентацію проекту про те, для чого був створений цей підрозділ, яким чином він буде поліпшувати наші парки разом з вами за вашої участі. Після презентації. Розумієте, нас вас зараз так багато, ми всі разом не встигнемо проговорити, кожен не встигне висловитись. Ми вас попросимо розділитися на кілька груп, мабуть, на три групи, і тоді вже в групах. Ми всі зможемо з вами поспілкуватися детальніше, і ви зможете адресувати ваші побажання безпосередньо до пана Дениса і до нас, модераторів, які будуть це фіксувати, переводити у зрозумілу письмову форму, і далі вже з цими даними ми будемо працювати для поліпшення наших парків. Будь ласка, я передаю слово пану Денису. Добрий день, дякую. Як вже сказали, мене звати Денис. Я являюсь представником Київської радської адміністрації. Хотел бы немножко сказать по программу, которой мы сейчас, ну, собственно говоря, благодаря которой мы здесь находимся. Была еще в феврале объявлена программа создания Киевской парки. В чем же цель основная? Основная цель как раз в том, что никогда никто системно не занимался упорядочным наведением порядка и вообще не, не, вникал в то, что происходит в Киевских парках. У нас всегда про парки вспоминали перед выборами, депутаты, у нас всегда вспоминали по парке, когда что-то происходило, к сожалению. Нет. Но никто не занимался вот именно системно, э парками не занимался. Поэтому была создана программа, в которой, собственно говоря, основная наша ответственность это как раз отвечать за то, что происходит в парке, э упорядочить, навести порядок, разобраться с тем, какие есть проблемы. Я смотрю, что в уже сам факт того, что я слышал, более были бурные обсуждения. Значит, есть проблемы, с которые, о которых нам нужно знать. Э -э, собственно говоря, э -э, для чего мы здесь собрались? Как раз для того, чтобы услышать от вас, какие у вас проблемы волнуют. То есть какие есть проблемы, какие есть пожелания, что бы вы хотели улучшить, с чем, чем бы вы хотели, с э -э, не, чем неприменимо хотите бороться. -то, То есть в чем мы можем вам помочь, для того, чтобы ваш парк стал таким, каким вы его ожидаете видеть. И, на самом деле, перед тем, как я здесь с вами собраться, мы провели достаточно большую работу. То есть мы проанализировали состояние, то есть мы проанализировали, кто находится рядом с парком, кто находится на территории парка, кто здесь законно находится, кто незаконно находится. Мы собрали почти 4000 анкет от жителей районов, которые живут в общем-то Ну, в основном это через интернет было собрано. Многие знали, многие близко знакомы мне, мы со многими знакомы через Facebook, через социальные сети. То есть мы собирали мнение, и, в общем-то, проблема там, номер один, насколько я помню, была как раз, я сегодня опять слышал эту проблему, это автокафе, или автокофе, которые заезжают на территорию, это проезд автомобилей на территорию, это незаконная торговля на территории. То есть, ну, то есть проблем на самом деле много. Ну, кроме проблем, хотелось бы еще услышать. То есть мы хотели бы собрать эти проблемы, мы хотели бы понять, что больше всего волнует, потому что... Ну, те анкеты, которые мы собирали, это мы собирали, в общем-то, не, не в непосредственном контакте с именно с теми людьми, которые в этом парке гуляют, ходят, живут э, рядом с ним. Поэтому мы, мы решили, собственно э, говоря, прийти прямо в парк и здесь на месте э, закончить эту работу, собрать наше мнение. И кроме проблем мы хотели бы еще узнать, а как, а какое развитие мы хотели бы в парке увидеть. Причем, когда я говорю подразделение, я имею в виду, а нужны ли вам там а, дополнительные еще лавочки, или может вы не хотите лавочек, нужны ли вам там, а, хватает вам мусор, как не хватает, ну то есть хотите бы, вы, чтобы появились детские площадки, или там еще какие-то, то есть любое, любое, любое ваше пожелание, все, что вы считаете необходимым, мы хотели бы, чтобы вы этим поделились, а, для чего, для того, чтобы... Дальше мы, мы понимали, в какую сторону нам двигаться, что больше всего у нас волнует и куда в общем-то искать средства. Причем, когда я говорю искать средства, э, я не говорю о бюджете. То есть на самом деле, я уже сегодня говорил э, кому-то, но э, мы на сегодняшний день на 2 миллиона бюджетных средств привлекли 26 миллионов э, средств не Причем э, сегодня мы кто-то задавал вопрос, что препарат от нас хочет от парка, он, наверное, бизнес хочет. Ну, на самом деле, не совсем так. А, на самом деле очень, очень много есть э, компаний, у которых есть так называемая ПСО, да, то есть это э, социальная ответственность. То есть компании ну, глубоко, не, не буду копать, но на самом деле есть компании, такие как Киев Стар, у которых есть целый отдел социальной ответственности, которые э, готовы, хотят вкладывать, при этом ничего не хотят э, взамен. Есть компании, э, которые нефтегазовые компании, у них э, есть обязательство по учлению, там процента экологического, так называемого. На, на, и этот процент должен обязательно пойти на парк, на озеленение. То есть на самом деле, как раньше эти деньги, э, куда они попадали, как они попадали, То есть, ну, ни, никто никогда этим э, не занимался централизованно и не не направлял эти средства туда туда очень нужно было бы да поэтому наша цель наверное как раз в том чтобы а, разработать эту программу а, развития этого парка а, что бы вы хотели в нем чтобы появилось что бы вы хотели на что бы должны быть выделены в первую очередь деньги а мы уже будем искать как их изыскать и за что им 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 и так далее здесь есть люди которые присутствовали на 12 вечера который мы недавно организовали то есть неделю назад мы делали медицинский вечер, посвященный собственно паркам. Там мы собирали представителей крупных компаний, бизнесменов, очень богатых людей, которые просто, которым как раз те люди, которые сейчас сидят рядом с вами, активисты, там, которые, в общем-то, не безразличны к этому парку, они презентовали, называемые вот, то, что они хотели бы увидеть в парке, э -э и меценаты определяли, хотят они профинансировать этот эту или не хотят профинансировать. То есть, в общем-то, такая работа, которой мы занимаемся, и это... Э -э для этой, для, вот в этой программе мы выбрали 23 парка по -э Киеву. В общем-то, э -э два, два парка мы уже сделали, вот сегодня мы находимся у вас, э и хотели бы э от вас услышать ваши пожелания. Э -э на этом я думаю, что да. Че, подождите. живу здесь, ходили, уже лет. И когда мы приехали, я поняла, что мы попали вот это для вот эта вся благоустроенная зона, она как бы сама по себе была, понимаете, тут все игры, там, качели всякие там все. А вот так это был как бы уголок где природы. Мы, когда купались этих одеров, вы видели выводки маленьких путят, Их было их по 6-8 штук. У кого вот каждой мамочки. И было их очень много. Здесь находятся люди, которые родились на Червоном Питере и которые знают, что они приходили сюда. Сыроежки они за грибы не считали. Они ходили за белыми грибами. Малина, смородина, сон, трава весной. На месте Харьковского этого универсама, где сейчас Куршет, там были бобровые хатки. Понимаете, наша как бы, цивилизация вот сюда вот въехала, вошла, Ничего этого уже нет. Но когда вот я сюда приехала, я увидела здесь красоту, и именно поэтому я купила здесь квартиру. И каждое утро я хожу, круглый год, купаться на этих озерах, наслаждаться тишиной, дышать свежим воздухом и э, зреть вот на просто землю, просто чистое озеро и просто песню. И когда здесь стало появляться вот эти вот э, рестораны, э, кафе, всякие забегаловки, всякие магазинчики, а то, что творилось в эти выходные, это было вообще по Понимаете? От этого даже дома негде было спрятаться. Не то, что там пойти в лес отдохнуть. Здесь не было пройти, вот, где здесь все было заставлено э, лавками, магазинами, э, большущими этими, где шашлыки жарят, э, морожеными, и, и все орало со всех сторон. Одна большая сцена стояла между этими двумя озерами, одна за всем маленьким озером. Вот. И все оно орало одновременно тоже опять же одна сцена, и, и там детская детская пошляти сплошная, на которой тоже детей не было. Но зато э, мосовики-затейники изо за всех дел микрофон орали. Теперь вот, как вы говорите, коллеги там подводится электричество. Электричество это будет в Тире, электричество будет это на этих... Э, холодильниках, которые работают круглосуточно там. Вот сейчас вот там мотор работает все время, для того, чтобы холодильник там стоял. Возле самого озера. Там все время столы, все время пьяные. Все время, понимаете, все, э, все люди, которые приходили в лес отдыхать со своими пакетами, я из окна все время на это смотрю, они шли, ехали без машин. Они с этими пакетами приносили свои продукты, с пакетами их не носили. И все-таки это было тихо. Да, был дым каждый день, каждые выходные. Это было невыносимо. Но, по крайней мере, я могла хотя бы дома на выходные не выходить и не, не слышать этого, чтобы теперь я и дома не могу спрятаться от этого, понимаете? Выйти сюда невозможно. А сейчас вот все плавают максимум с двумя участками. А вот на этом большом озере вообще ни одного, понимаете? И это все ужасно. Здесь 35 различных растений. А парк наш называется регионально-ландшафтный. Это приравнивается к чему? К заповеднику, понимаете? И здесь по закону ни машины ездить не должны, ни шуметь ничего, ни продаваться. Здесь должна блю блюсти тишина и порядок, и покой. Здесь должна соблюдаться природа, потому что тут огромное количество людей живет. И, и все эти люди имеют детей, пожилых родителей, стариков, понимаете? И всем им нужно где-то отдохнуть от того кошмара, который творится непосредственно в цивилизации нашей в городе. Понимаете? И мы сюда могли за глотком кислорода прийти. Теперь это все утрачено. Благодаря всем этим а, альтанкам, потому что нас устраивала вполне натуральная природа, так как она была. И ничего другого мы здесь не просили ни у кого, не хотели и не ждали. И мы глубоко возмущены всем этим нашествием, вторжением, агрессивным вторжением в нашу спокойную жизнь. Нам не нужны никакие деньги. Нам ничего здесь не нужно, потому что нас вполне устраивало то, что здесь было. А мусор, который здесь не вывозился, мы уносили сами. И для нас это было проще, дешевле во всех отношениях. Понимаете? Я понял, спасибо. Смотрите, на самом деле... Э -э Давайте визуально это побачим. Поднимите руки, кто-то <связь> Да. А, на самом деле... <связать> вы нет, трошки давайте... забежали наперед. Зараз у нас будет работа групп, мы все зафиксируем. На самом деле, на деле, на на самом деле э, вы, вы говорите очень правильные вещи. Я сам живу рядом с подобным парком, только в другом конце года. И э, я с вами солидарен, тоже там уточек. Я слава богу, пока что их еще вижу. они еще есть у нас. Микки. <связать> на самом деле э, я вот с каждым вашим <связать> словом я согласен. Мне э, все, что вы говорите, тоже нравится. Я могу сказать, что вот, я бы очень хотел, чтобы вы это все выразили вот сейчас, когда мы вот, будем как раз обсуждать это, чтобы вы сказали, мы не хотим здесь вот этого, мы не хотим здесь этого, мы хотим, чтобы вот эту часть, вот отсюда, туда, не трогайте, забудьте, пусть это будет природная, ландшафтная территория, пускай ее никто... Потому что я вам скажу, я, я прошу прощения... Я, к сожалению, мы не можем уделить внимание каждому, к сожалению, вот, я просто хочу сказать, что мы для этого здесь и собрались, потому что, вот если бы я вас не услышал, да, не пришел, не услышал ваше мнение, не увидел лес поднятых рук именно относительно того, что я бы узнал бы, я бы думал бы, что сюда нужно, не знаю, взять значит, дорожки все эти, заасфальтировать, свет везде поставить. И э, это, это на самом деле есть люди, которые хотят, которые говорят, мы хотим, чтобы у нас в парке все светилось, чтобы я ночью мог пройти и э, все было освещено. Но, но если, если 90%, если 90 поднимают руку, говорит, мы не хотим, мы хоть, пускай это будет лес да, ради Бога. Но на самом деле, вы же понимаете, э, э, для, для, этого, для этого мы собираемся здесь, чтобы собрать эти мнения, э, их услышать и в, и в результате уже двигаться по какому-то намеченному плану, а не делать то, чего мы хотим, или чего хочет кто-то другой. В этом и суть этого всего мероприятия. Спасибо за ваше мнение. Давайте разбиваться на группы, Я, я предлагаю все-таки работать. Мы не можем себе да. позволить... Э, Тут не так много людей. Почему? Это будет, знаете, каждый будет выходить и мы говорить. И, а ну и хорошо. А все ну, хотят увидеть. Ну, мы так очень. И... Я думаю, Ничего что страшного. мы сейчас соберемся и, и услышим да. каждого. Хорошо? В каждой группе да. буде модератор, да. будет модератор, Денис будут ходить... люди хотят друг друга почувствовать. за всем, что вы говорите. Мы, я не знаю, можем мы, можем мы сейчас... Можно ли сразу же вот, по вашей инициативе остановить эту вот, вот ханалию, которая там сейчас происходит? Потому что я уже по столбам выкопали, будут протягивать туда электричество, протянут электричество, это будет гадюшник. Смотрите, э, я прошу прощения, вот а как раз можно как я понял. Смотрите, а еще раз, раз говорю, мы Давайте, давайте Я еще а? раз скажу. Абсолютно все платное, абсолютно все собирает людей деньги. Я понял. Смотрите, что мы сейчас делаем? Есть у нас есть понятие паспортизация парка. Мы собираем. Мы все эти проблемы собираем, мы их помечаем. И если, если вы сейчас расскажете о том, что там есть проблема такая, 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 мы эти данные соберем и хотя бы будем понимать, что дальше с этим делать. Понимаете? Потому что сейчас, сейчас, я об этом не знаю. Можно ли группа активистов? Давайте а, будемо працювати грубо. Я... Ні, а чому люди група? хочуть послухати? Люди є? хочуть один одного послухати. Не? А, а не а не ми, ви добре розуміємо, що зараз є дуже багато проблем, і що дуже великий рівень незадоволення. Але тим не менш, ми не зможемо зараз за секунду їх вирішити. Ми теж хочемо працювати в цьому напрямку. Ви можете бути в цьому певні і. Крити і агресія зараз нічому не зарадить. Нам треба говорити фактами і ці факти фіксувати. Зараз ми це будемо робити. Доброго дня мене звати Юрій. З 2009 року стараюсь активно сприяти тому, щоб в парку все було добре. Організовував акції з прибирання сміття, висаджували дерева периметру, щоб машини не могли заїжджати. Вішали знаки кирпичі, щоб машини не заїжджали. Ну і різні інші діяльності проводили. В грудні дізналася про ініціативу Андрія Логіна з самопомощі про те, щоби тут в парку залучити меценатів і за допомогою архітекторів тут все благоустроїти. устроїти. Ці архітектори до нас звернулися, щоб ми поділилися, ну як представники громадськості, тим, як ми бачимо, що тут не так, що що має, що треба покращити. Одна з наших ідей була в тому, щоб районувати парк, щоби значна частина території була прогулянковою. Щоб, наприклад, пікніки вогнища обмежились якоюсь маленькою територією, щоб так, так само собаки були на своїй невеличкій на, на майданчику, щоб вони з ними не гуляли по всьому парку, так само щоб було місце для спортсменів і так далі. Базуючись на тому баченні, яке ми склали разом з активістами, це був такий документ сторінок на 50, ми постаралися максимально детально розписати наше бачення. Архітектори змогли скласти ну, так само районування парку. Да? До багатьох питань вони прислухались, і я сподіваюся, що я би хотів серед вас поширити цей проект, щоб ви подивилися, на нього, сказали, що так, що ні. І це дуже гарна база, цей документ бачення архітектурне, да? на базі якого можна так само співпрацювати з комунальним підприємством, щоб вони ну, благоустроювали саме таким чином. Мова йде про те, щоб справді це був простір, якому всім приємно відпочивати. Хто хоче, має простір погуляти, спокійно відпочити. Хто хоче на пікніках побути, хай от їм у них буде невеличка територія навколо озер. Вони будуть на пікніках. Там добре, значить, це так само можна врахувати. Е, згідно з цього плану архітектурного, торгаші всі мають розміщуватись в одній локально в одному локальному місці, приблизно ось тут. Тут була торгова вулиця і все. Більше ніде їх не повинно бути взагалі. І е, весь парк має бути обгороджений стовпчиками, щоб жодна машина сюди не заїжджала. Е, ну, Є інші деталі. Я думаю, що Ну, давайте так, я назву коротко е, найбільші проблеми парку. І е, було б приємно, щоб ви просто піднімали руки, з яким пунктом ви згодні. Перша найбільша проблема, що немає єдиної адміністрації, яка просто... Слідкувала за тим, щоб тут дотримувався порядок, те, чого хочуть відвідувачі парку. з Добре. Друге, найбільша проблема це сміття, засміченість. Третє, авто обсують траву. Заїжджають автомобілі і всують траву. Вогнища розкидані по всій території, це створює проблеми. Дим. Надто мало вбиралень, туалетів. Люди, які відпочивають, не можуть зайти. Да? И <свистак> по сути не понятно, что парк получил от всех этих торговцев, которые тут столько развелось. Це теж треба вирішити. Якщо вони тут хочуть торгувати, вони мають вкладатися в розвиток парку в підтримані його гарному стороні. Не треба торгувати. Ні, не вата там на щорміті людям, гуляти з собаки. Ми не те придіти люди, болять собаку, но нада учити в парку поставити. вот по ці корзинки... ці корзинки... бачки, Так! і мене. Правильно, вот поставить таких ящички, куда б родину, куда б люди, например, брасували вот эти собаки. Важливий момент, дивіться, друзі, е, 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 важлива дуже концепція, яка що ми тут громадськість, ми ті, хто тут відпочивають і хочемо, щоб тут було гарно для нас. Я думаю, так само є комунальне підприємство, державна структура. Да, вони так само хочуть е, слідкувати за порядком. І є бізнесмени, е, є меценати. Вони так само хочуть вкластися сюди. Я за те, щоб ми побудували правильну співпрацю, щоб не було просто порожніх спорів, а просто щоб ми домовилися, тут має бути. И самый за цим башням рухались вперед. співпрацювали. працювал. Правильно, правильно. Как вы сказали, что не знаете, куда идут от кормовых точек от палатки три медведя. Потом стоит от Конунга ресторана, который проведено электричество по соснах, По сосна. От ресторана Конун провели вот детские бесплатные площадки электричества. И каждый день работает батут этот. Ну, электричество, техника безопасности, вы же понимаете, пожары. Куда и никто там, не знает, все прекрасно знают, куда идут эти деньги. Три медведя, мы хотим знать. Преми, две, да, потом каждые выходные выезжает палатка с пивом. Вот, а вот про колыбы вот, почему вы молчите? Мальчик? Все время этот ресторан орет там тоже. Давайте это будет остальная реплика, потом же про все в группах. Иначе мы ничего не можем фиксовать. Просто поговорим. Живу тут 91 года. Ну, за счет аттракционов. Эти а а аттракционы... Эти аттракционы, ну, с детства знаю. Хотелось бы, чтобы новые аттракционы были. Ну,

я... Давай, я... сейчас... В Тарницком районе, я живу с 1988 -го года, живу по улице Бажана, 9 с да, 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 Этот парк строился при мне и до сих пор я его вижу. В 2003 году, вот который вы показали, да, как положение, какой он должен был быть, он был совершенно не такой. И если вы живете все здесь, вы должны были видеть, что он был совершенно другой, он был полностью загажен. Да, сейчас здесь очень много предпринимателей, слишком много. То есть их должно быть меньше. Но тем не менее половина из этих предпринимателей,